Эта неисправность заставляет людей покупать новые колодки. Приехал автомобиль с жалобой на сильный скрип тормозов. Первая причина: направляющие суппорта полностью закисли и перестали свободно перемещаться. Вторая причина: порванные пыльники на поршнях суппорта. Влага и грязь попадает внутрь, и поршень начинает подклинивать. В результате колодка постоянно касается диска, отсюда скрип, перегрев и неравномерный износ колодок. Если ваши тормоза скрипят, это не обязательно колодки. Когда вы последний раз обслуживали суппорт?